Всех приветствую на канале «Нам по пути». Меня зовут Дмитрий, я из города Красноярска и веду свой блог уже несколько лет про дальнобой. На этом канале вы можете посмотреть ролики про эффективную эксплуатацию автомобилей Scania, Mercedes, как эффективно управлять фурой и экономить на расходе топлива. География маршрутов по Российской Федерации. С вас подписка, с меня контент. Всем удачи на дороге. Ну что, поехали. Движуха. Как же это охуенно! Накатил с утра ботчары, будто попадаешь, сука, под волшебные, блядь, чары. Вещь в себе, ебать мой хуй! Философия, блядь, Канта. Слышь ты, дядя? Дядя в кепке! Позови-ка официанта! Дядя в кепке! Что вы, дядя, мне хотите? Если выпить не хотите, то берите водки литер. Это ж Питер, тетя! Че, отбиваться? Заебал, да. Давай, вот это вот. Сейчас пальцы у меня сломаются, нахуй. Пизда, выворачивается. Пизда, говорит, выворачивается. Так, слышь. Так, где отсюда? Оп! Оп! Съемку прекращаем! Тут съемка запрещена, блядь! Бля, что за хуйня такое? Камеру убирай, блядь! Камеру убирай, блядь! Вторая остановка. Банька, бассейн, палаточки наши вон те. Все, походу поплывем завтра уже до дома. Банька по-черному называется. Это хвойный пол. Тентом заделано. Разжигаются камни там. Снизу нагревается, получается охуенная парилка. Посмотрим чуть позже, что с этого будет. Банька по-черному так раскрывается, топится, потом накрывается. Из хвоя, веничек. Сейчас как поймаем рыбку, да, Тимур? Прям акулу нахуй дикую. Да? Акулу дикую. Манскую, блядь. Однако не только пьем. Спортивные мероприятия. Чемпионат мира. В чё играем, блядь? Давай я на воротах. Я прогуляю.
вижу, все сгорели. Все пусти, Путин и Собчак, а у стены кремлевской ели горели охуенно так. Москва, по ком звонят твои города? Москва, почем твои золотые купола? Москва, по ком звонят твои города? Москва, почем твои золотые купола? Сгорел Медведев и Навальный, и будущий, и бывший мэр. Лужков приехал как специально, но не успел принять он мер. Горели люди на Болотной, ОМОН сгорел и все менты. А с неба дождик шел кислотный, еще для большей красоты. Москва, по ком звонят твои колокола? Москва, почем твои золотые купола? Москва, по ком звонят твои колокола? Москва, почем твои золотые купола? Горело быстро, а утонуть бы не смогло. Горели замки, что на Истре, горели медленно на зло. И храм Спасителя, и бани, хачи сгорели москвичи, а дома ждали россияне, когда остынут кирпичи. Это про аллегории я уже говорил, да? Ну что, похлопаем сами себе. И споем. Москва, по ком звонят твои колокола? Москва, почем твои золотые купола? Москва, по ком звонят твои колокола? Москва, почем твои золотые купола? Бум! Разговорчики, ну как там дела? Вчера, мол, погода хорошая была. А новый президент самбо обожает. По телеку сказали, свет подорожает. А я вот день рождения не буду справлять. Все заебало, пиздец нахуй, блядь. Все заебало. Песни о том, как повезло невесте, по ушам мне ездили раз это к 200. А еще какая-то Земфира трахает мне мозги с ночи до утра. Я вот день рождения не буду справлять. Все заебало, пиздец нахуй, блядь. Если еще есть кто-то живой, если кто-то выжил, я могу дать вам еду, предоставить убежище, обеспечить безопасность. Если меня кто-нибудь слышит, кто-нибудь, отзовитесь. Вы не одиноки. Календаря. Привези мне на оленя кое-что по современнее.
антидепрессанты, антидепрессанты, подари мне Санта, подари мне Санта, антидепрессанты. А я в дождевике, пацаны. Я подготовленный. Баня у нас, короче, еще не готова, блядь. Еще, наверное, минут 30-40. Натопят. Пойдем париться, купаться. Ну и дождик у нас, короче, пошел. Такие вот пироги. Погода маленько поднасрала. Пойдем сразу баню вам покажем, пока. Ой, красивый дождик. Красивый, офигенная у вас камера. Такой... Паримся? Ой, дождик. Нет, сидим от мошкары прячемся. Закусали все. Ой, блядь, охуенно. Ну, вы выкладываете куда-то потом? Ну, просто так, для на YouTube? На YouTube? На YouTube. Ну я смонтирую, там, я думаю, что половина материала уйдет. Да, да, я вообще полностью? Да. Нихуя не получится. Ты главный просто. Меня тоже желательно иногда. У меня тоже есть экшн-камера, но я особо ей не пользуюсь. А давно этим вообще занимаешься? Ой, ебать. За первые сутки набирают, допустим, просмотров. У нас лапник гореть начал. Ой, горим, горит, туши, туши. Ты его туда, в печь. Ёбаный в рот. Ёбаный в рот, я выхожу нафиг. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, глаза мои, ой. Да, весь глаз, зажгло. Глаз красный весь, ай. Тушите, тушите. Вроде стих, дождик. Смотрите, какая красота. Короче, мы перебрались сюда, сидим под крышей, но все равно захлестывает. Витрина такой был, с дождем. Ну что там париться, когда уже будем-то? Скоро будем. Время-то рано. Сказали же, 7 часов баня будет. Пол восьмого. Что ты хочешь в баню, блядь? Сколько времени? Сейчас там красные дрова догорят и все. Мы тебя потеряли. Ничего страшного. Вперед графика. Я не потеряюсь никогда. Спала что ли? Да. Серьезно? Да. Эгоистка? Ну, а почему бы и нет? Он же по документам, как и машина, блядь. Их на север увозят. Все понял. Так я быстренько засыпался, поэтому не я. Взяли мою дубку, сука, в баню, блядь, долбы. Взяли мою дубку, в баню, блядь. Ну как, водичка? Огонь. Мы потом все на ютюбе, да, увидим. Не гляжи. Ремонт внутри, то есть двухместные номера есть. А? Ну, 40 морозов можно выйти. И это, и цена у них там, что-то за 8-местный номер, вот с этой купелью. Что-то. Сейчас пойду, переоденусь. Таня, охуетительно просто. Сейчас приду, у меня ляжки горят просто. Просто. Просто на 8 человек, грубо говоря, даже если 10 взять. До хрена. И на жопе, и на спине ей. Да хотя нахуй куда идти? Я вас снимаю. Я вас снимаю. Лысые головы. Всем хейтерам.
Потому что дно, если видишь, оно глубокое, нахуй. Там Таня! А! Да. Баня. Бомба. Просто, блядь, охуенно. Там очень жестко, чтобы снимать. Вот так. Малёк. Ой! Блядь, аж жар идет. Ой, блядь. Вот вечер, 10 часов. У нас дискотечка. Теплоход, все в тумане. Вот это мой дом первый. Идем на тусу. Дискотека из 10 человек. Вот мы здесь. Красиво. Больше нечего пить. Все, что надо, я принял. Надо сразу уходить, чтоб никто не привыкал. Ярко желтые очки, два сердечка в руке, развеселые язвочки. Твое имя на руке. Районы, кварталы, жилые массивы. Я ухожу, ухожу красиво. Пошли мы, короче, на дискач. Туманище пиздец. Не знаю, видно, не видно. Короче, все вообще полный мрак. Пойдем. Плясать. Да дойдем, дойдем, несцы. Все наши, короче, уже там. Качели. Какой-то, блядь, танцпол, не знаю. Качели. Площадки всякие, волейбольные. Туда-сюда. Я не знаю, может, не знаю.